Привет всем! Я всех приветствую на своем канале. Если кто следил за моим каналом, то видел я 2 года назад сделал такой камин. Фальш-камин. А вот костра у него не было. Костер не мог сделать, никак придумать. Я не художник. Для меня это все придумать что-то сложно. Мне проще сгородить что-нибудь, построить, сконструировать. Но все-таки додумался. Давайте я объясню, как он сделан. Оказывается, сделать его очень-очень просто и совсем не затратно. Давайте мы его выключим и посмотрим на него без огней. Значит, вот они дрова. С чего сделаны дрова? Дрова сделаны с обыкновенной монтажной пены. Монтажную пену надул на лист металла. Она застыла. Потом я ее обработал. Как обработал? Посрезал верхний слой, вырезал, прорезал прорези, покрасил все черной краской, акварельной, обыкновенной черной краской. Также прорези красной краской покрасил. Собрал весь камин, пистолетом склеил, все эти дрова укладывал в это самое. А вовнутрь клеил самую обыкновенную новогоднюю гирлянду. Крашеную, белую гирлянду, крашеную красным лаком для ногтей. Сделал подставку, коробочку, как будто это топка или что там. Покрасил черной краской. Это сделано из бумаги. Сверху наклеено вот эти вот фальш-панели, или как они называются, не знаю. Купил и из нее сделал. Вот тоже не поместилось приклеить туда. Положил сюда. Спрятал. Ну, вот примерно вот так вот. Ставим все это на место. Как видите, все это легко. Все это просто. И ничего не стоит. Ну что ж. Камин, гори давай. Гирлянда обыкновенная, она регулируется, выставляется цвет какой надо, плавный, резкий. Ну, в общем, вот так. Всех с Новым годом, будьте здоровы, не болейте, не забывайте подписываться.